захворювання спричиняють довжелезні гельминти которые могут быть надзвичайно небезпечними для домашних тварин достаточно длительное время я хотела французского бульдога это моя мечта давняя вот наконец таки муж решил подарить так у нас и появился этот прекрасный друг ребенок можно так сказать в общем, он для нас как ребенок. Ну, вообще, он у нас все дела делает. Здравствуйте. Здравствуйте. какой большой уже. Привет, привет, кроха. Ну рассказывайте, с какими судьбами что случилось? Похоже, у нас глисты. Да ладно. Да. Большие, страшные, зубатые или так, маленькие и, и, и миленькие. Миленькие, не назовешь маленькие. Насколько маленькие? Ну, примерно там такие, такие, такие. А вы случайно не додумались принести мне? Вот. Да? Хорошо, я тогда сейчас несколько вопросов задам. Заберу, отнесу в лабораторию. А сколько возраст? помните мне? Шесть месяцев. Мы вакцинировали его вовремя. Угу. Как давно вы давали последний раз паразитарный препарат против глистов? Еще тогда перед вакцинацией или потом давали? Не давала. От блох что-то давали? Да, брызгали. Ну, где-то неделю назад. Где-то недельку назад. Да. Хорошо. Вот вы сказали, что угу. Они пожиже стали. Да. Как давно это? Вот вы заметили? Сегодня первый день. Я обычно на улице гуляю, не обращала внимания, так вроде нормально было. Исходя из того, что вы рассказываете, это очень похоже на огуречного цепня. Это такой длинный-длинный паразит, который живет в кишечнике угу. и, соответственно, вызывает ну, определенные проблемы. Но, опять, чтобы не ошибиться, я сейчас отдам в лабораторию, угу. будет результат и мы как бы продолжим тогда разговор дальше на более предметную тему. Хорошо? Угу. Хорошо. Ну, ты пусть ну, ну, Сегодняшняя лекция, она посвящена ну, очень красивому слову. Гипелидиум канил. Это красивая аббревиатура обозначает их листа. Дибледиум канину в переводе на русский, на человеческий язык обозначает буречный цепь. Почему его так называют? Потому что а, размножается, расселяет себя он при помощи а, отделения от себя кусочков. Те кусочки, которые он отбрасывает от себя, они внешне похожи на, ну, не знаю, не зародыш, но семечку. Нужно ли с ним бороться? Конечно нужно. Извините, 40 сантиметров, а зачастую не один, а их там штук 10. Они заполняют практически весь кишечник. Соответственно, животное начинает худать, животное начинает плохо себя чувствовать, у животного начинается куча каких-то дополнительных проблем, она подвержена каким-то инфекционным заболеваниям, даже вакцинирование, когда есть гельминты в организме, невозможно. Вернее, ее можно сделать, но вызвать иммунитет. В ответ на вакцинацию. Не получается. Существует два выхода из создавшейся ситуации. Первый. Сделать так, чтобы животное не заразилось. Очень просто, да? Не заражается. Нет гельминта. И все. Прекрасно. Каким образом? Нужно сделать так, чтобы у животного не было блох. И он не мог просто съесть блоху, зараженную э, паразитом. Второй вариант. Это если уже животное заразилось. Нужно дать препарат, который убьет этого паразита уже в середине животного. Лаборатория дала результат. В принципе, то, что я предполагал, подтвердилось. У него диперидиоз. Это паразит такой длинный-длинный-длинный. Собака достигает 40 сантиметров. Относится к плоским червям. Почему я на блох обратил внимание? Потому что передается этот паразит исключительно при, при помощи блок. Когда животное съедает блоху, зараженную этим паразитом, личинка этого паразита, тогда у него у собачки вырастает большое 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 существо. Я сейчас дам вам препарат, вы его дома зададите вечером перед едой. на 20-30 до еды. И через 2-3 недели, если там мы найдем яйца гельминта, то нужно будет просто повторить это все.